однажды, читая книгу про кайдзен, я ее нашел и вот ее применил. Шел как-то директор завода, механического завода по цеху. Идет, понятно, как обычно, за ним свита, начальник цеха, он увидел масло на полу. Масло на полу под станком. Он говорит, что это? Начальник цеха говорит, масло. Да я понял, что это масло. Почему масло, говорит? Ну, наверное, рабочий не доглядел, вовремя не обслужил станок. Директор говорит, зови рабочего. Рабочий приходит, ты что масло не вытер? Он говорит, извините, я работаю на 2 станках, просто не успел потерять масло до вашего прихода. Но это, говорит, история постоянная. Сальники плохие. Директор говорит, ну и что сальники плохие, заменил бы? Рабочий говорит, да дело не в сальниках, надо изменить политику поощрения отдела снабжения завода. Директор завода смутился. Что ты говоришь? Причем здесь сальники и политика поощрения? Понимаете, говорит рабочий, я часто меняю сальники, и они постоянно выходят из строя. Нам поступают плохие сальники. А почему они приходят? Потому что отдел снабжения закупает дешевые сальники. А почему они покупают дешевые сальники? Потому что в политике поощрения их поощряют за экономию бюджета, а не за перерасход. Поэтому они покупают все самое дешевое, а не качественное. Вот вам пример глубокого мышления. Рабочий занимался не только станком, он анализировал все процессы в компании. Он задавал себе 5 вопросов, 5 почему. Почему у меня масло? Потому что сальники побежали. Почему сальники побежали? Потому что некачественные. Почему некачественные сальники? Потому что их закупил отдел снабжения некачественно. А почему отдел снабжения это делает? Потому что политика поощрения и наказания у них такая. В этом случае было лучше. Он через неделю стал начальником цеха. Вы помните, как начальник цеха отреагировал? Масло, наверное, рабочий не обслужил. И представляете, уровень начальника цеха и рабочего оказался.